Всем привет, дорогие друзья! Сегодня бы я вам хотел показать способ, как можно пройти, выполнить 20 заданий. Получается, что для того, чтобы как бы костер вот этот вот есть, короче, задание на костре, да, там отыграть 20 игр, сыграть 20 игр, и вы получите, получается, как бы, да, приз, там вот эти вот жетоны. Смотрите, сегодня я вам покажу способ, который работает, и вы можете, не играя в эти 20 игр, как бы просто отыграть. Вот на вам, вам нужно 20 игр, а вы можете их не отыгрывать. Смотрите, для этого что нужно? Вы должны заспавниться вон там, вот вы должны зайти в игру, заспавниться вон на той крыше, и на одной всего лишь локации, получается, бежим, получается, вот, до той локации, где уже переходит вторая сторона, и там нам нужно упасть вот все 3 раза. То есть вот вам даются 3 попытки, и вы за эти 3 раза должны упасть. Получается, смотрите, бежим к второму сохранению, где есть локация вот это вот, как бы, да, где там уже нужно прыгать и так далее. Бежим до той локации. Сейчас я вам покажу. Вот здесь, сейчас я вам покажу. Смотрите, вы здесь можете тоже не бегать, то есть просто можете так в угол встать, вот так запрыгнуть. И смотрите, вот все, ребят, вот на это вам нужно оказаться на вот этой локации, то есть вы заспавнились в самом начале на той крыше. Все, мы добегаем до вот этой локации, вот здесь. И все, что нам нужно сделать, нам надо просто упасть 3 раза. Конкретно здесь, потому что если вы упадете именно на спавне, вот где вы спавнитесь на крыше, если вот так вы 3 раза упадете на спавне, то как бы вас, когда откинет, типа, там вам предложат купить попытку за 25 блэккоинов, либо как бы уйти с игры. Но если вы уйдете с игры, вы окажетесь в воде. Как бы у меня такое было, когда я падал и оказался в воде. А чтобы на воде не оказаться, нам нужно именно дойти до второй локации, и только на ней уже как бы прыгать. Так, смотрите, мы прыгаем второй раз. Вот мы прыгнули второй раз. И вот смотрите, нам как бы проще, да, купить попытку, либо отказаться. Но я отказываюсь. Смотрите, я оказываюсь, видите, на спавне, где вот все игроки, как бы вот видите, да, как бы все игроки, которые здесь находятся, видите, я оказался здесь, на локации, а так бы я оказался под вот этой землей, где я хожу, то есть я оказался бы под картой, и за счет этого, если вы бы написали, допустим, рэпер, да, админ бы вас на спаун закинул. И вот смотрите, я сейчас вам даже покажу, вот смотрите, видите, заходим в задание, и вот здесь, видите, я уже отыграл 11 игр, и таким способом я как бы скипнул, как бы сделал скип, как бы 11 раз не играя, то есть я не играл эти 11 раз, просто падал, и вот видите, как бы вот сейчас вы видите, что все нормально, как бы теперь я могу так быстро пройти, еще 9 раз упасть, как бы, нужно всего лишь 5 игроков, и 5 игроков вот эти, которые с вами попадут как бы в катку, да, находите до второй локации, там уже падаете 3 раза, и все. И так делайте, по несколько раз, и все. Вы так быстро можете скипнуть это задание, и все. С вами был Икона. Это мой первый видеоролик по Black Rush, потому что Black Rush я еще ни разу не снимал. Не было никаких идей, и если вам, как бы, этот ролик зайдет, можете, я придумаю, что еще снимать. Ну, а с вами была Икона. Всем спасибо, всем пока. Подписывайтесь на канал.